Здравствуйте. Поехали зайчиков погонять. Собачку выгуливать. Вот так пострелять немножко по зайчикам. Погодка хорошая. Ну такой морозец, легкий морозец. Лиза где-то бегает. Вот поехали зайчиков пострелять. Сейчас пройду еще тут посмотрю, что есть. Может, следы какие-нибудь. Так вот, тихонечко охотимся. Нет, да, съедем. Ну, плохо собаке, тяжело бегать. Быстро она устает, нас такой, лапы режет. Ну, все равно гоняем, немножко постреляем. Так что ладно. Я думаю, что будет интересно. Смотрим. Послушаем гон где-то. Зайцев здесь полно. Потерял где-то. Сейчас мой напарник на краю стоит. Может заметить его там, косоглазого. Там тут бегает. Хочется зайчиком показать. Ну, как им показать? Привидение носится тут. Тут много набега на зайцев путается. Идем дальше. Видел, пробежал. Что-то русак, по-моему, чули.
Пойдем дальше. О, видно, нет. Сейчас, вон, бежит, бежит, бежит. Надо высоко сделал, не получилось, не видел. Видел белячок бегает, я думал, русак. Как белячок. Где-то тут по зайцу я стрелялся. Тихонечко бежал, уставший. Потихонечку прячь. Не знаю, стрелял сквозь кусты, так непонятно. Сейчас собака прибежит, покажет. А? Прыгает, не приходит ко мне. Сидит тут за кустиком. Он попрыгал туда дальше. Побежал дальше туда. Надоело, да косоглазый, пришлось издалека. Издалека стрелять. Метров за 50 меня стрелял. Ты что, вертолёт до мая? Где он? Где это тут был? А, вон лежит. Все, домаял все-таки его. Так, Лиза, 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 Лиза. Лиза. Он, да. Ой, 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 ой. Все, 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 все. Все, молодец, молодец. Он этот, этот. Вот, вот он. Все, все. Все, все, все. Ладно, молодец, все, все, Лиза, ладно, все. Вот такая у нас охота получилась, удачная, постреляли, зайчиков погоняли. Че, Лиза, набегалась, да, лапки болят. Вот, собака набегалась, с нас, конечно, плохо бегать, но лапки нарезают у собак. А так погоняла хорошо, зайчиков тут постреляли неплохо, несколько штук стрельнули. Так что вот так вот, ладно. Дома приехать. Всем пока. До новых встреч. Пойдем уже не обедать. Собачки отдыхать. До свидания.